Первая игра турнира и ВИЧ. Мы рассматривали все варианты, они вообще два ноунейма из паба. Блин, я так не люблю вот эти предикты. Всем привет, ребята! К нам присоединился тренер команды Virtus.pro, он же Бульк. Сейчас мы находимся в Players Lounge, который достаточно комфортен, чтобы как раз-таки побазарить на тему совершенно отвлеченных от доты, понятное дело, зачем мы сюда приехали. Ну, конечно. Последний раз я тебя видел на Инте в Шанхае, как раз-таки уже после авторпати и всего остального. Какие у тебя были вообще впечатления и ожидания от следующего сезона, когда ты уезжал? Когда я уезжал с Инта? Да. В этом вопрос. Ну, ожидания были стандартные. Я просто хотел попасть, либо собрать команду, либо попасть просто в какой-то коллектив и работать, потому что я уже точно знал, что мне не будет гамбит. Вот, ну, собственно, еще перед самим Интом. И мне просто нужна была новая команда, и я особо не планировал. Я просто знал, что не брошу это дело и буду продолжать заниматься. Очень похоже на новую команду, сообщаю. Ну, Когда тебе вообще написали, позвонили, кто тебя именно ангажировал? мне позвонил Алексей Соло-Березин. Он самый? Он самый, да, и предложил, сказал, что ему понравился ход моих мыслей, ему понравилось работать со мной на интернешнале. Я был там в качестве, второго тренера, то есть у меня были достаточно ограниченные задачи, но все равно мы как бы сошлись в едином мнении с ним и предложил мне сотрудничать в новом сезоне. При этом мы еще не понимали, какие у нас планы будут. То есть не было такого, что вот у нас 5 человек, иди к нам. Мы просто... Он предложил мне, и я согласился, и мы уже вместе все начали думать уже впоследствии о том, кого собирать, как вообще двигаться и что делать. Как вообще процесс шел как раз-таки поиска новых парней? Что ясно дело, что это был сложный процесс. Был процесс непростой, Ага. да. Полетел в Москву на буткемп с очень высокой температурой. И в свой день рождения я сидел, смотрел реплеи молодых паберов. И Ты хотя бы немного отметил? выбирал, да. Или это такое было? Не. Вообще просто сидел и Вообще смотрел нет. реплеи? Я просто с температурой 38,5 сидел перед компом в свой день рождения и смотрел на реплеи, пабов. Не официальных игр, а пабов того же. Я понимаю, что это Эпилептика. тяжело, да. И было трудно, да, в общем. Но мы сошлись на том, что тест-геймов у нас никаких не будет. Если уж мы выберем, то мы будем уверены в своем выборе и, так сказать, идти на дистанцию какую-то, а потом уже делать какие-либо выводы по поводу людей. Вот. И в целом выбирал все Леха, то есть его мнение было решающее и окончательное, то есть мы просто советовали ему и помогали в выборе, если у него был кейс. Мне нужен какой-то молодой пабер, проследи, кто из них Сколько ты примерно посмотрел? много. Много? Это 10, 20, 25, 30, 40? Минимум по игр 15, наверное, каждого. Их там много было. Я думаю, что, то есть это было примерно, получается, человек 10, да, наверное, пула какого-то, и по Я 15 составил игр список, каждого. там вообще изначальный список был около 100 человек. И, Это так много у нас молодых дотеров, которые могут попасть в я, хорошую типа команду? весь ранкет просто я понимаю, от 150, которые... И все плюс-минус профессиональные игроки или компетитив, которые хоть где-то светились. И постепенно он отсеивался. И вот в конечном итоге мы уже остановились на нескольких вариантах. И в итоге выбрали эпилептика, потому что... мне он показался потенциально, что из этого можно что-то сделать, и в нем было много потенциала, и это действительно так. Вот. Посмотрим, насколько хорошо он раскроется в нашей команде, и насколько хорошо он услышит нас, мы его, потому что мы еще только в начале своего пути. Да, это время притирания. А на саппорт-рейтинг ты вообще смотрел, или это бесполезная, по-твоему, сейчас штука? На что еще раз? На саппорт-рейтинг. В смысле, сейчас же разделение появилось. На саппорт-рейтинг? Смотрел, да, было дело, смотрел. Я же говорю, там были все вообще, то есть нам не важно, мы рассматривали все варианты, там, вплоть, любого кэрри пересадить на тройку, любого игрока вообще посадить на любую роль, поэтому у нас было с 1 по 5 позицию, и там хоть
хоть позицию 2 сажать на пятерку, Я там понял, там вообще безумные вы варианты. готовы были типа всё, Леха что угодно хоть делать. четверку пойдет еще. Там вообще все, что угодно. То есть мы вообще были готовы. Ты мог бы сесть еще катать. Ну нет, может, надеюсь, не сяду, конечно. Но... Ну, возможно, будут какие-то турниры, когда Арзик, помню, год назад тоже. Ну, вообще в Ну, течение предыдущего сезона там тоже ребята пришлось. болели, поэтому Ну, он да. садился. Ну, я думаю, все-таки что- рассчитываем. Я же как-никак все-таки могу там подлечить людей, постараться. Надеюсь, что ты всем вправишь. Давай дальше. По поводу начала сезона, это всегда вот такой долгий процесс разгона, и кроме этого, патч же не поменялся, и он поменяется после мейджора. У тебя нет вообще ощущения, что ты вот, типа, ты можешь гриндить нормально страты, там, ты можешь думать о том, как вообще играть и так далее, но все это пойдет прахом вообще в салат после того, как закончится этот большой Да патч? нет, я в целом никогда не ныл по поводу патча, если честно. Мне кайфово всегда, потому что мое мнение такое, я уже озвучивал его не раз, что мета диктует не патчи, а команды более высокого уровня, с которых потом остальные команды что-то копируют или пытаются придумать какие-то ответы на их стратегии. И, соответственно, патч может, даже если это один патч, то мета все равно двигается в рамках этого патча. То есть и проходит там 3 месяца, и 3 месяца не фпшатся одни и те же герои, как мы видим. Ну, И, соответственно, а новый патч — это просто возможность в тех же равных условиях, что тут рассказывать, тут возможность проявить как раз-таки инициативу и выстрелить чем-то незаурядным, что-то придумать самим быстрее, чем все остальные, и пока все остальные придумывают на это все, как против этого играть, ты уже нарабатываешь какие-то другие стратегии. И я всегда стремился к этому, всегда об этом думал. И для меня что старый патч, что новый, просто возможность двигаться дальше и смотреть, придумывать, анализировать. Я помню, что в Гамбит ты делал очень много работы, ну, в смысле, шире пул был, чем потом впоследствии Virtus.pro, логично, потому что ты был вторым тренером. Сейчас в тренерском, соответственно, твоем пуле задач стоит столько же, сколько в Гамбитах было, или даже больше? Ну, зависит от людей, просто в какие-то моменты в гамбитах было невозможно выполнять те функции, которые у меня получалось выполнять, в какие-то наоборот. Все получилось, все шло как по маслу. Здесь скорее зависит уже от коллектива, но в целом, если смотреть так вот за этот период, то да, у меня есть все те же функции, я все тем же занимаюсь, чем занимался в Гамбит, ну и есть более широкий спектр задач, которым я пока не эксперт, но... Например? Ну, я хоть и имею достаточно большую базу теоретическую по поводу психологии, но я в этом, очевидно, никогда не практиковался в киберспорт, в рамках киберспорта. И сейчас вот я чувствую, что есть такая необходимость, и это для меня своеобразный челлендж, потому что мне самому интересно, насколько я хорошо смогу справиться с этой задачей. Даже в тех же Гамбит мог очень экспрессивно реагировать на какие-то вещи и, наоборот, носить какой-то деструктив. Но это было не специально, а просто потому что в основном, пусть это громко сказано будет, но в основном в Гамбитах наша игра зависела во многом от меня и во многом от моего объема работы, и, соответственно, я просто пытался всеми силами добиться желаемого результата, вот, и поэтому я там иногда за словом в карман не лез, и плохо. Сейчас ты по поводу психологии сейчас. имеешь в виду намного больше именно по поводу самого себя или по поводу твоей По поводу экспертизы самого себя геймера? и по поводу моего взаимодействия с командой. У нас в команде 2 новых игрока, которые вообще без какого-либо компетитив опыта. Вот они приехали на свой первый лан. И, понятное дело, для них это... возможно, каждый из нас помнит свой первый лан. Ты там свой первый лан, как ты поехал комментатором или аналитиком. Это все равно стресс какой-то. Ну да, это сумасшедшее давление. Да, это давление большое, особенно на них, команды Virtus.pro. Они вообще 2 ноунейма из паба. То есть и нам очень много надо работать, и мы работаем в этом направлении, общаемся с ними. И опять же здесь мне нужно проявлять все самые лучшие свои качества для того, чтобы ребята развивались в том векторе, который необходим нам, чтобы они не боялись ошибаться, не боялись вообще давления со стороны публики, аналитиков, комментаторов, просто в целом фанатов, со стороны соперников, потому что все, что они наиграли в пабе и
Как бы они хорошо не играли в пабе, компетитив Dota и профессиональная сцена — это совершенно другая вселенная. Первые недели даже наших игр, они очень быстро начали это понимать. И тот же Егор, он иногда даже разочаровывался в том, насколько тяжело, насколько... Тренировочный процесс, да. Да, насколько нелегко все это изнутри. То есть ты сидишь, играешь в паблике, и у тебя топ-1 ранг, и ты думаешь, вау, как же я хорош, а на деле это не тебя паб. растирают вообще в салат. Ну, бывает такое, да, конечно. И, в общем, много нюансов. Тут уж можно об этом разговаривать хоть час. Это понятно, да. Это вообще бесконечность. Что касается минора, соответственно, я думаю, что тут не страшно, что вы пропускаете. Я думаю, самое интересное как раз здесь на Гамбурге будет, потому что у вас будет явно намного меньше давления. Вот. Но ты, соответственно, видишь, против кого вы будете играть, и что вас даже не ставят, в принципе, в топы, что, в общем и целом, логично при нынешнем изменении команд. Вот ты бы себя вообще поставил сейчас в топы или так? Неизвестно, что ждать. Блин, я так не люблю вот эти предикты, когда Хорошо, тогда кто-то выходит и говорит, да мы вот вообще должны зайти там в топ-3 или там топ-1, вообще не считаешь для нас. надо. Это тяжело, мы просто постараемся сделать все, что в наших силах, и будем к этому стремиться. Вот. У нас было не так много времени на квалификациях мажору, то есть мы собрались за 2 дня и поиграли всего, по-моему, 8 КВ. При этом на квалификациях мажора мы просто драфтили самых разнообразных героев, просто потому что, чтобы увидеть вообще гибкость наших игроков. Вы на квалах минора очень много... Да, то есть у нас очень много, очень большой пул. Вот если брать в рамках этих квалификаций, все команды уже что-то подготовили, допустим. У них была возможность потренироваться неделю-две. А мы же тренировались на самих квалификациях и просто были вынуждены. Сейчас же для нас это первая проверка боем, и мы сделаем все возможное, чтобы пройти ее как можно лучше, потому что лично я за как можно больше игр, хороших игр, и чем дальше мы пройдем, тем больше мы получим удовольствие от самого процесса, потому что, как в том же интервью, вот этом фильме International, Леха сказал, что важен не только результат, но в первую очередь и сам процесс. Можно взять дистанцию там в год, да, и разговаривать про то, что есть International, и есть результат на этом International, но не менее важно то, каким путем ты дойдешь до этого результата на самом инте. И если брать в рамках каждого турнира, то это то же самое. Ты готовишься к турниру, играешь на этом турнире, и это процесс, от которого ты обязан просто получать кайф, и за этим мы здесь. Но это не значит, что мы приехали просто сюда расслабляться. И, естественно, мы за как можно больше за хорошую доту и будем стараться, повторюсь. Звучит как отличная, на самом деле, заключительная речь до сегодняшнего интервью. Спасибо тебе большое, что пришел. Очень было приятно поговорить. С нами был тренер команды Virtus.pro, и пожелаем, конечно же, успехов вам, парням, особенно в групповой стадии. Завтра они будут катать против Вичи Gaming, боже, первый же. Да, мы первая игра турнира и Вичи. Так тем лучше, на самом деле. Да, тем лучше. Все, всем спасибо, бай-бай.